Привет, друзья! Мы приехали в парк Тимна. Парк Тимна находится, около, наверное, 30-40 километров от 30 километров от Илата, нашего южного курорта. 27 лет я нахожусь в Израиле, и каждый раз, проезжая в Илат, проезжая этот парк, мы говорим, что нужно заехать сюда, нужно заехать сюда. Наверное, после 27 лет в Израиле все-таки пришло то время, когда мы заехали в этот парк Тимна. Теперь, сегодня мы будем здесь с ночевкой. У нас скоро начнется экскурсия, все это я запечатлею. Мы себе заказали ночлег в палатке. Палатка у нас с кондиционером. Посмотрите, какое у нас тут место. Это наша палаточка. Сейчас Турат заходит. Джамиля с Эмином заходим туда. Так выглядит это местечко. Здесь у нас такое озеро. Озеро в пустыне. Озеро. Такие горы. Гамачок там. Здесь есть ресторан. Там же находится и ресепшн. Это как-то приемные. Там дальше есть караваны. Кто заказывает ночлег в караванах, ночует там. А у нас такая палаточка. Сейчас мы ее посмотрим. Здесь у нас столик стоит. Там есть и розетки с электричеством. Там дальше место для кемпинга со своими палатками, кто приезжает. А мы палатку заказали. Какое у нас тут местечко. Здесь у нас люди, вас снимает скрытая, открытая камера. Улыбаемся. Такой у нас тут холодильничек. Смотрим. Кровати такие. Ничего себе. Кровати. Какой кондиционер. На улице 34 градуса. Но нам не страшно, потому что внутри целых 18. Стали, привет. Они взяли тендер от машины. Тендер. Вау, это типа кузова такого, да, машинка? Нет, это не две машины. Две машины? Две машины, прикиньте, тут, две машины. Обратите внимание, это, по-моему, кузов, да, называется? Или, то, что сзади от машины. Я не помню, как называется. Тендер, да, тендер от машины. На него матрас. Такой И все, и это уже кровать. Вообще классно. Так, что у нас здесь? Здесь у нас есть чайник. Здесь у нас есть микроволновая печь. Такие шкафчики. Говоря, все суперски. Нам все здесь нравится. Да, в принципе, для ночлега нормально, да? Все, так. Итак, мы приехали на экскурсию. У нас пеший поход такой маленький. И сейчас мы находимся в начале нашей экскурсии. И мы будем двигаться в сторону того места, где добывали первую медь. То есть самое древнее место, где добывали медь, еще 6000 лет назад. Причем медной руды здесь нету. В медный период они добывали медь из окисленного песчаника. Я вам показываю песчаник. Обратите внимание, это песчаник. Он зеленого цвета, потому что он окислился. Окислившегося песчаника научились добывать медь. И самое как место, где добывали медь, находится именно здесь, в Израиле, в парке Тимна. И, как говорят геологи, этому месту 6000 лет.
Сегодня у меня целых 2 су-шефа. Целых 2. Вот. Так что они начинают тут заготовку. Вот. А я пока стою, снимаю, командую. Итак, сегодня мы будем готовить наше супер вкусное блюдо, в котором будут куриные ножки с овощами. Для овощей мы будем использовать морковку, Алина уже ее там чистит, вот, картошку обязательно, картофель, вот, Джамиля его так искусно ножичком тут его и такого очищает. Будут у нас болгарские перцы 2 цветов, зеленый и красный, желтый я тут не наблюдаю, вот, и что еще? И все остальное, соль, перец, приправы, и стручковый вот такой вот острый перчик положим туда тоже для вкуса. Помидоры, обязательно помидоры, вот видите, у нас обязательно помидоры, вот. Чесночок для вкуса, тут Джамиля подсказывает, чесночок обязательно для вкуса. Вот, короче говоря, будет вкусно, оставайтесь с нами. Итак, готовить мы будем сегодня в афганском казане. И как обычно мы поступаем, первым делом в афганский казан нужно добавить немножко растительного масла. Чуть-чуть. Вот так. Совсем чуть-чуть. Где-то грамм 50. Вот, чуть-чуть. Теперь нижним слоем всегда у нас идет лук. Поэтому режем лук крупно. Потому что у нас сегодня этот лук должен чувствоваться. Ножик видели? Вот какой. Походный. Так что, как говорится, наверняка и косточки перерубил, и овощи. Так. Останавливай. Следующим, прямо на лук, мы опускаем куриные ножки. Они у нас чистенькие, уже помытые. Вот. Так что мы их вот так вот загружаем. Куриные ножки можно, конечно, обжарить сначала. И я в некоторых роликах я так и поступал. Я сначала обжаривал, для того, чтобы дать им красивый цвет. Вот. Но в этом ролике, в этом блюде мы не будем их обжаривать, а будем все будет томиться с овощами. Вот так вот. Видно? Нет, свет. Видно. Окей. Следом за курицей, на курицу, мы опускаем картофель. Разрежем его такими вот средними кусочками и добавляем его в казан. После того, как мы положили немножко картошки, нужно немножко посолить. Немножко. Вот. Остальные приправы будем добавлять потом позже. Сразу за морковкой пойдет болгарский перец. Его мы тоже будем нарезать крупно. Вот такими вот кусачками. Видите? Вот, крупно будем его нарезать. Ну и в заключение у нас пойдут помидоры. Помидоры мы порежем вот такими вот дольками. Вот так вот, они у нас мясистые, видите? Вот, помидоры это то, что даст нам сок. Вот, потому что воду мы сюда добавлять не будем. У нас весь сок и вся подливка этого блюда будет с помидоров, с болгарских перцев, которые дадут, ну, естественно, лук тоже. Ну, после того, как мы заложили все наши ингредиенты, вот, я напомню еще раз, у нас нижним слоем идет лук, потом идет курица, потом идет картошка, потом морковь, потом болгарский перец и в самом верху у нас идет помидоры. Вот. Теперь мы их заправим всякими специями. Обязательно чеснок. Вы положите, сколько вы хотите. Мы его очень любим, поэтому у нас его вот сколько. Вот так вот. Вот так вот. Вот. Обязательно острый перец. Ну, мне обязательно, а вам, как вы полагаете, как вы хотите. Этот нужно.
острый. Будет очень острый. Этот. Они хотят вот такой. Ну, я это потом съем. Так, теперь нам нужна соль. Соль на такое блюдо. Обратите внимание, здесь знатоки, которые уже пользовались этими такими казанами, знают, что заполнять такой казан можно только до 2/3. Но из-за того, что у нас тут нету влаги, и у нас тут все это овощи, они все эти осядут, все овощи, поэтому не страшно. Можно, то есть если у вас овощи, которые в объеме, они потом все это осядут, и все будет нормально. Теперь все мы это хорошенько посолим. Хорошенько. Вот. Вот так вот. Теперь добавим сюда перца. Вот. Душистый перец и зеленый перец — это не одно и то же. Да, там, если вдруг кто-то уже у вас тут есть. Нету у нас, это другое. Вот. Теперь добавим. Есть у меня такой вот походный набор. Не буду вам показывать, что это. Жена у меня любит такую приправу. Там разные соли разные. Короче, там такой вот. Я его тоже чуть-чуть добавлю. Вот. Чуть-чуть. И еще у меня есть такая вот приправа. И еще у меня есть такая супер приправа для мяса. Вот. От израильского шеф-повара. Не буду рекламировать. Ну, короче, вкусная она такая приправка. Нам она нравится. Вот. А вы, опять же, положите все, что вам нравится. Какие приправы вы любите. Главное, чтобы было соли достаточно, вот, перца, а все остальное на ваш вкус. Что хотите, то и добавляйте. Все, наш казан готов. Закрываем его и отправляем на тихий огонь минут на 40. Да, несмотря на то, что у нас там курица, у нас там есть овощи, которые должны все это приготовиться. Поэтому 40 минут, время пошло. Итак, друзья, прошло чуть больше, чем 40 минут. У нас из-за ветра огонь раздувается, и поэтому жар был немножко слабее. И мы решили подождать чуть больше, так чтобы пары пошли. И только после того, как пошли пары, мы дали еще 5 минут побыть с парами такими хорошими, и только потом выключим. Ну, посмотрим, что получилось. Так. Этот чесночек сразу убираем в сторону. Это для любителей. Перчик. Берем все блюдо. Вот так вот. Вот такая вот у нас тарелочка, немножко зелени, а так вот. И, как говорится, кушать подано. Приятного аппетита! Итак, друзья, немного подытожу. Парк Тимна – один из крупнейших парков мира. Располагается на 65 квадратных километрах. Вот. И парк предлагает много разных маршрутов для пеших походов, маршруты для велосипедов, 2 маршрута для велосипедов, один маршрут для семейного, такой маршрут, а второй более сложный, более экстремальный для тех, кто любит, как говорится, маршруты по экстремальней. Вот. Также тут есть такие маршруты для тех, кто ездит на джипах 4х4, полный привод. Вот. Есть тут небольшое озеро, искусственное озеро. Плавать можно на лодках с педалями. Есть тут 4 вида кемпинга. Можно закрыть комнатки,
отдельная комнатка, такое сооружение. Есть караванчики. Караванчик — это дом на колесиках. Есть палатка, которую мы взяли. Это местная палатка с кондиционером. И есть также место, где можно поставить свою палатку. Это самый дешевый, самый бюджетный вид ночлега в этом месте. Купив один билет в этот парк, можно его использовать 48 часов, потому что маршрутов здесь много. За один день невозможно пройти все маршруты. Вот. Кроме того, что есть тут маршруты, которые лучше делать вечером. Мы приехали ночью. Мы приехали сюда вчера и успели сделать только один маршрут. Вот, вы его увидели. А есть тут еще один маршрут, на который мы просто не успели. Вот. И сегодня уже не сделаем, потому что его лучше делать ночью с подсветкой, световые разные, такая световая гамма. Короче, что-то потрясающее. Я не рекламирую, мне, кажется, не платят здесь, да, я их не рекламирую. Я говорю для тех, кто приезжает в Израиль, для тех, кто живут в Израиле. Я сам, как я уже говорил, я 27 лет в Израиле и первый раз заехал сюда, несмотря на то, что каждый раз проезжаю поворот в этот парк по дороге в Элат, и каждый раз говорил себе, вот надо заехать, ну, в следующий раз. И вот этот следующий раз пришел. Мы специально приехали сюда, вот, остались здесь с ночевкой для бюджетных туристов, для бюджетных путешественников. Идеальное место приехать сюда, остаться здесь в палатках с кондиционером. Отсюда до Элата около 40 километров. Ездить в Элат, целый день в Элат, вечером возвращаться сюда. Это самый бюджетный вариант, который я встретил на данное время. Я думаю, что кому-то, может быть, это пригодится. Все, друзья, до новых встреч. Всего доброго, всего хорошего. С вами Герман Авербух. Подписывайтесь на канал, если вы еще не подписались. Ставьте лайки или дизлайки, что вам больше нравится. Ой, а мы пошли собираться дальше.